У меня приостановилась съемка, хотя еще 17 минут есть на карточке. В общем, странно. Ладно. Да, я поеду завтра в другой город, вот, под Минск. Как бы 70 километров от Минска, это 40 минут туда, 40 обратно, это только на электричке, плюс до электрички, плюс от нее идти пешком там где-то полчаса. То есть времени потрачу много, но тем не менее я хотя бы смогу более-менее дышать ближайшие 3 дня, потому что если сейчас в таком состоянии, как у меня, что нос заложен из-за чего какого-то цветения, да, еще поверх полирнуться пылью цементной, которая будет,